Такой вот у меня творческий беспорядок. Пока машина на улице, решил разобрать мордашку. Вот так вот это все выглядит. Вот сам телевизор. Все отверстия заглушил, чтобы ничего не попало. Также весь крепеж я раскидал по мешочкам. И вот так вот все подписал, чтобы когда собирать, лишний раз не вспоминать. Вот. Завтра поеду, куплю металла, сварю стапель для этого мотора. И дальше буду показывать ход своих действий.